Здравствуйте всем! В данном видео попытаемся собрать такую интересную сборку. Так, значит, здесь ставим такой вариантик. Сборка у нас будет на, скорее всего, сейчас посмотрим. Сделаем вот на 3700X. Плату поставим. Так. Такую 520-ю. Значит, корпус самый минимальный, который подходит. Который, точнее, подойдет под данную сборочку. Так, ну вот пусть будет вот такой. Карточка у нас будет, скорее всего, $1660, скорее всего. Такая. Оперативной памяти поставим 32, возможно, что-то такое. Здесь выбираем вот эту галочку. Так, ну и вот такую оперативку установим. Да, такая вот оперативка у нас будет. Так, хранение, естественно, на SSD. Так, хранение на SSD. И пишите в целом, что думаете вот по данной сборке. Именно под систему. Здесь будет под систему вот такой диск. Будет, возможно, в этой сборке несколько дисков, но здесь будет один, вот чисто под систему. Опционально добавление еще нескольких SSD, возможно, SSD M2 под другие задачи, да? Здесь, возможно, посмотрим. Так, блок питания. Такой установим. И соответственно, либо же не соответственно, у нас будет... Да, вот такая сборочка получилась. Пишите ваши комментарии, что в целом думаете по данному вопросу. И если понравилось это видео, поставьте лайк и подпишитесь на канал. Спасибо за просмотр. До свидания.